Мороз и солнце, день чудесный. Заехал в гаражи, поскольку высоты домкрата не хватает поднять заднюю ось. Недавно прикупил на днях два новых диска МВ. Сейчас прикупил одно колесо Кама Альга или Эльга, блядь. 175/65, 31 неделя, 24 год. Так, на трех болтах, поскольку ступица сорвана, я так думаю, что на штатном баллоннике кто-то прыгал ногами и захуярил резьбу, блядь. Хотел сейчас доехать до деревни, чтобы вкрутить шпильку, блядь, от Hyundai Accent, блядь, второго, поскольку у меня как бы есть две ступицы, но решил, что в минус 5, блядь, ебаться нахуй. Это хуёвая затея. Поэтому заехал в гараж. Какой-то тут, блядь, на районе, нахуй. Ну, где покупал резину в шиномонтаже, блядь, в одном. Шиномонтаж-байкер. Решил оставить на трех болтах все это дело. До весны потом поменяем ступицу, блядь. То есть это у нас тоже Альга 175/65. Но 12 неделя 23 года. То есть колесо стояло на Калине один сезон. Ну и поскольку у нас колесо свежее, новое, и шипы торчат примерно на миллиметр, то есть их надо прикатывать, чтобы они туда осели заподлицо, как, например, вот на этой резине, бля. То есть они туда утопились. И все заебца будет. Так, это колесо у меня пойдет на правую сторону наперед. Замену вот этого вот, блядь, ржавого, гнилого, кривого диска, который мне достался с машиной Лада Калина. Резину я уже покупал за косарь. У одного чувака пару взял, блядь. Ну, одно сразу наебнулось, второе, блядь, через какое-то время. То есть стоит камера, резина сама по себе, блядь, старая. Сейчас не знаю, найду я, нет, бля. То есть все в трещинах, блядь. Так. Машину всю, блядь, колбасит. Ламбада, блядь, я ебу, нахуй. Поэтому, нахуй, старое колесо ставим наперед, новое назад. Ну и на левую сторону на днях тоже прикуплю Альгу, и будет у меня 4 новых диска и 4 новых колеса, блядь, в сборе, нахуй. То есть все будет четко, блядь. То есть я раньше занимался хуйней, покупал по пятихатке, по косарю бушную резину, через какое-то время их, блядь, коробило, блядь, колбасило. Бывало, взрывались, нахуй. То есть все это хуйня, блядь. Поменять за зиму 3-4 комплекта по пятихатке, по косарю, блядь, намного дороже получается с шиномонтажом, чем купить новую резину, блядь, на новых дисках. То есть 1700 диск и 3500 резина, блядь. То есть, блядь, то же самое, что я поменяю 3 бэушных колеса, блядь, с Авито, блядь, гнилья ебаного, блядь. Так, ладно, запизделся, снимаем переднюю ось. Поднял вперед, а висит и зад, нахуй. То есть кузов на этой гарантии заебись, блядь, лучше, чем на Калине. На Калине давно бы уже все уехал в салон. Какой-то больной ублюдок решил поставить на литье вот такие вот болты. То есть примерно сантиметр остается внутри ступицы. То есть сюда вот идут как бы штатные болты, это длинные. То есть если вот прыгать как вот на задней оси, на задней правой ступице сорван один болт, резьба, блядь. Резьбы нет от слова совсем. То есть если вот такую резьбу захуярить, то вот этот болт, его хер вывернешь.
То есть здесь вот резьбы не будет, вступиться не будет, а здесь вот будет сантиметр резьбы. И чтобы его вывернуть, блядь, вспотеете нахуй. Ну, из личного опыта. Поэтому я не знаю, вот нахера. То есть середина конуса это примерно 2,5 сантиметра лишней резьбы, блядь, здесь. Нахуя, не знаю. Единственное преимущество, что здесь под ключ 19, а не как на колене было под 17, под 17 башку, блядь. Вот единственное преимущество этих болтов, больше здесь как бы преимуществ никаких нет. Все это хуйня, блядь, полная, блядь. Я думаю, можно уже спускать. Сейчас протянем, блядь, и поедем. Все будет четко, нахуй. Это колесо, блядь, ему пизда. Что диск, что резина. На помойку. То есть, видим, здесь бугор примерно сантиметр. По сравнению с этой стороной. То есть, горб. Ну, в принципе, на Авито можете купить что-то наподобие. И через пару недель у вас такая вот верховая грыжа, блядь, полезет. И вы охуеете. То есть за это колесо я дал косарь в прошлом году, блядь. Все было ровно, четко. Потом хуякс. И пиздец. И поехал горб. Так, 17-й год. 9-й месяц, 9-я неделя 17-го года. То есть все в трещинах, блядь. Это нахуй на помойку пойдет. На изготовление какой-то печки. Печки-лавочки, блядь, будем делать летом, блядь, в деревне, нахуй. Ну и финишная протяжка волшебной трубой. То есть обрезок трубы 70 сантиметров, штатный баллонник и на какой-то определенный угол я подкручиваю, блядь. Чтобы все было заебись. Кстати, потом приезжаешь в шиномонтаж. Они пытаются отвернуть все это дело ударным гайковертом, блядь. Нихуя ничего не получается. И примерно такую же трубу чуть подлиннее берут, чтобы открутить. Но я уже не борщу, блядь. То есть однажды, когда я был молод и глуп, была у меня первая версия, это уже, наверное, третья, волшебной трубы, блядь. То есть затянул так. Видим здесь штамповка. Как показать, нахуй подлезть. То есть видим здесь под болты углубление, а с этой стороны как бы возвышенность. То есть я затянул так, что, блядь, у меня вот эта часть диска стала, блядь, ровной, нахуй. То есть еду, что-то, блядь, какой-то стук появился, блядь. Болты затянуты, вот эта вот площадка вмялась туда, и сам диск на болтах вот так вот хуярит, блядь, люфтит. То есть болты затянуты в щи, а диск вот так вот хуярит, блядь, новый диск. Ну, правда, семерка Жигулей была, был далекий, блядь, примерно 2005 год, наверное, какой-то, блядь. Что-то вот так вот, блядь. 2004, блядь. Ну, 20 лет назад, блядь. Так что сейчас уже все приходит с опытом, блядь. Чувствуешь, когда болт поплыл, когда поплыла резьба в ступице, блядь. Когда поплыла резьба, блядь, в блоке движка, блядь. Или же в... на болту, блядь, ГБЦ, нахуй. Сейчас уже все, блядь, на ощупь. Пальцометром ощущается. Такое очередное видео ни о чем, блядь. То есть вот такой вот чемоданчик. Если у вас Жигули, у вас должен быть
всегда с собой, блядь. На все случаи жизни, блядь. С помощью вот этого нехитрого. Набора можно перебрать в таких вот гаражах. Кстати, продается, никого не интересует. В таких гаражах можно как бы перебрать, блядь, движок, блядь. Здесь, кстати, тоже такой диск непростой. То есть, видим здесь примерно 8 миллиметров полка. Такая же, как у меня и на этих дисках. То есть, евродиск. А, блядь, какие там штатные-то идут? КЗСК, блядь, по-моему. То есть, вот без этого. То есть, сам диск на ступице сидит вот без этого пояска. То есть, упирается на толщину диска, сколько он там, миллиметр 3, блядь. Здесь как бы с такой полочкой, блядь, выглядит нормально так, блядь, четко. Но я, блядь, заебался диски искать. То есть, пацаны мне как бы шиномонтажа байкера оставили с того года. Два диска вот забрал их на днях. Все, блядь, можно как бы ремонт уже закончить. Сейчас поедем, будем кайфовать, блядь. А то, сука, едешь, блядь, она вот так вот весь вперед, блядь, ходуном ходит, как ламбада, блядь, ебаная, нахуй. А какие танцы в моем возрасте, блядь. Лампочку заодно поменял, блядь. Единственное, что нравится вот этой гранте, блядь. Конечно, не нравится, что вот так вот, блядь, все открыто, блядь, весь этот фонарь, блядь, по сути. То есть на колени, чтобы поменять лампочки, надо будет всю вот эту хуету снимать, блядь. Ну, я имею в виду фонарь в сборе, блядь. Ну, на гранте просто, блядь, вот эту хуйню снимаешь. Так, это у нас задний ход, он тоже нихуя не горит, поэтому оставляем. То есть, вот нахуя было такие щели делать, блядь. То есть, вентиляция багажника, нахуй, и все, блядь, летит вовнутрь, блядь. Все вот эти вот, блядь, комары, блядь. Вот эта хуета, блядь. Пиздец, блядь. Долбоёб, блядь, чё ещё могу сказать, нахуй, по этому поводу, блядь. То есть все, блядь, фонари, нахуй, все в песке, блядь, в земле, нахуй. Все это полная хуйня, блядь. Все лампочка и копчёная, блядь. Все ж почернело, блядь. Нихуя ничего не видать. Весь лабаш от песка строен, блядь. По полной программе, блядь. То есть не стал я в этом году менять того, что надо прокрасить рамку стекла, блядь. Все там, нахуй, крышу, блядь, перекрасить. Бля, вообще охуительно. То есть руль не мотает. Никуда машину не водит. Руль стал прямо, блядь. Заебись. Четко, нахуй. Охуительно, блядь. Заебись. Все, нахуй, результатом доволен. А то сегодня, сука, Владимир выпал, блядь. Я думаю, блядь, на кривом колесе ехать, блядь. 90 километров туда, блядь, 90 назад, да, ебал я нахуй, блядь. Разъебет весь подшипник, потом, блядь, вообще нахуй прилипнешь, блядь, по полной программе, блядь. Нашарываю, блядь, наконечник, подшипник, блядь, в пизду, нахуй. Заработаешь там 2,5 косаря, блядь. И, блядь, столько же нахуй спустишь на запчасти, а то и больше, блядь. Все это хуйня, блядь, балсы. Это не наш метод, блядь. Тут дома строят. То есть раньше на этом поле шли коммуникации, блядь, ко всем районам, нахуй. А водопровод тут какой-то, блядь. Силовые кабели, блядь. Канализация, может, какая-то, то есть, блядь. Долго они искали чувака, который знает, где там что находится, потому что копать... Ну, удачу это, блядь, оставить полгорода, наверное, без света, блядь, без воды, без нихуя, блядь. То есть Ковров тут, блядь, расстраивается, нахуй. Я не знаю, все пустыри, блядь, застроили. То есть собакам срать уже негде стало, блядь. По сути, нахуй. Не знаю, кто, блядь, эти квартиры покупает, блядь. По 10 лямов, по 15, по 40, блядь, в некоторых домах. То есть пиздец, блядь. Домов настроили, блядь. Вот этот дом что-то не хватит нихуя. Или тот, блядь, не знаю, я не помню, нахуй. То есть на 17 этаже, там, на 15 открываешь окно, тебя, блядь, месяц срама его носит.
втроем. Открываешь один, а закрываешь втроем, блядь. Конечно, вот этой гранатой как бы занимались, блядь. Но некоторые, блядь, моменты это просто, блядь, я охуеваю. Просто выебанный в рот, блядь. Это пиздец, ребята, нахуй. Так ездить нельзя нихуя, блядь. Даже если такой хуйни не позволял, блядь. Какое здесь, блядь, все нахуй. То есть, блядь, купить этот ебаный чехол, блядь, за 250 рублей, блядь, в сборе с рамкой, нахуй. Нахуя, блядь, мы шапку, сука, вязаную натянем, блядь. Пиздец, нахуй. Кстати, меня один видос сегодня заблокировали, блядь. За оскорбление и разглашение персональных данных, блядь. Я, сука, с ним корячился час, нахуй, блядь. Все сделал, блядь, по красоте и в итоге, нахуй. YouTube его удалил, блядь. Ну, то есть, долбоебы меня, блядь, одолели на Авито, нахуй. Посмотрите, как едет, изумительно, блядь. Четко, нахуй. Охуенно, блядь. То есть развал здесь делать не надо, нахуй. Вот тут что-то подстукивает, подбрямкивает, но, блядь, не критично, нахуй. До весны, блядь, отъезжу, нахуй. То есть никуда ничего не уводит, все заебись, блядь. Результатом доволен. Осталось еще, блядь, левое колесо, нахуй, новое. В пиздячке, все, можно встречать зиму, блядь. 2025 года, блядь. Так, осталось поменять вот эту вот залупу, блядь. То есть видим... 13-й диск спиздил у жены, блядь, с Хундая. 175 на 70 на 13. То есть у байкеров прикупим новую резину Кама Альга. Поставим ее на заднюю ось слева. Вот эту хуйню выкинем хером, блядь. Ну а заднее колесо поставим сюда, нахуй. И все будет четко, блядь. Будет 4 новых колеса на новых дисках на новой резине, блядь.